Итак, всем здорово. Покажу сейчас, как снимается рулевая рейка, стабилизатор и подрамник. Рулевая рейка крепится вот на болты. Вот один, вот второй, третий и он внизу четвертый. Рейку снять можно, когда двигатель установленный, нам не мешает ничего. Можно снять, поменять, подлезть, открутить без вопросов. Здесь поднимаем пыльник. Вот этот. Чуть подлезу, позже покажу. Откручиваем рулевой карданчик. И рейка, в принципе, снимается без вопросов. Ну, также необходимо открутить трубки, либо же сразу от рейки откручивать, либо вот здесь она снимается. И вот это высокого давления откручивается там дальше. Но здесь уже у меня снят полностью, идет насос гидроусилителя. Вот он так в кучу все снял. Сейчас буду снимать трубки. Подставил уже ванночку, чтобы в яму масло не стекало. Это что касается рейки. Что касается стабилизатора, со стабилизатором все посложнее. Чтобы его заменить, допустим, если он лопнул или еще какие-то проблемы, то обязательно нужно снимать подрамник, так как он вот там он крепится так, что без снятия не подлезешь. Вот смотрите, вот он крепится здесь, здесь стоечки. И здесь то же самое, то есть верхние болты, если в теории можно подлезть, открутить, то нижние вообще никак. Ну и не выведешь его, соответственно, тоже никак, потому что он здесь то идет изгибом. Вот он, вот эта его часть торчит. То есть не проведешь никак. Сейчас буду все откручивать, снимать. Ну, рейку сниму заранее, чтобы с подрамником не опускать, чтобы легче было. А вот как буду снимать подрамник, стабилизатор, как крепится, где какие крепления, болты, сейчас буду чуть позже подсниму, покажу. Так, вот эти вот трубки откручиваются ключом на 17. Сама рейка головки на 14. И еще, когда трубки открутили, они вам не уйдут, потому что они еще здесь прикручены. Вот одна зажата в хомуте. Здесь на 7, по-моему, головка. И здесь на 10 болт надо открутить, чтобы крепление самой трубки снять. И все трубки освободятся. В принципе, рейка будет уже свободна, ничего никому не будет мешать. Вот он. Один. И вот здесь зажато второй. В принципе, все. Рейку больше ничего не держит. Ну, не считая рулевого карданчика, то мы сейчас тоже открутим. Там под ключик на 12 болт вкручен. Так, вот так это все выглядит снизу. Чтобы открутить балку, нужно открутить вот эти вот. Ну, здесь палка, точнее балка идет тут наперед, вот крепится вот сюда. К ней крепится подушка на КПП. И все пошло. То есть откручивается здесь и здесь. И здесь еще дает перегородка сюда. Ну, перегородка не мешает ничему. Так же, как и вот эта балка. Ее тоже можно не откручивать. Она, если менять стабилизатор или просто там припустить надо, то просто опускается. Единственное, что вот по двигателю вот подушка будет. Нужно будет откручивать вот эту подушку. Двигатель не упадет, так как он на КПП держится. Вот здесь подушка на лонжероне. И вот здесь стоит вторая подушка тоже на лонжероне. Двигатель никуда не денется. Дальше откручиваем болты. Вот один болт к лонжерону крепится через рычаг. Вот отверстие идет. Второй тоже здесь. И вот здесь вот откручиваем болты вот эти все. И подрамник опускается. Здесь точно так же. Берем такой инструмент. Если вручную впадло, подставляем. И погнали. Вот так это все происходит. Одной рукой, легко, непринужденно. Все, одну сторону открутили. Все. Сейчас вторую пойдем. Кстати, обзор на этот гайковерт
есть у меня на странице видео. Можете зайти посмотреть, как его покупал, как им пользуюсь. Уже больше года прошло и пользуется он постоянно им. Работает, как видите, все без вопросов. Так, продолжаем. Вот видите, туго идет. Без гайковерта это сейчас бы вообще была только труба, вот эта вот метровая. Ну, здесь полуметровая, но вообще ее тоже не хватает. Потому что если гайковерту, так тяжело. Вручную уже 30 потов пролил здесь. Вот он вышел. Горячий. Не дотронешься. В общем, так, нужна вторая рука. Сейчас попробую поставить. Вот это уже плохо. Сорвала закладную гайку. Вот, это частая болезнь. Вот, видите, оно на ней висит, ее прокрутило. А теперь что делать? Сейчас надо будет его срезать болгаркой аккуратно. И потом, когда собирать обратно, надо будет вырезать, вставлять закладную гайку, обваривать и обратно заваривать кузов, там где оно вставляется. Потому что по-другому никак. Вот это болезнь. Видите, эта сторона водительская открутилась легко, без вопросов. А вот эти два болта были, видно, там где-то течь или поржавели. В общем, вот такие проявляются проблемы при снятии. Но если просто снять и забыть, вообще никаких вопросов. А вот если обратно ставить, то тогда уже есть проблемы. Также, чтобы подтянуть рулевую рейку, вдруг появился люфт или зазор, стучит или еще что-то. Вот, находится для подтяжки вот здесь. Вот эта контрагайка, ее надо расконтрагаять и подтягивать. Но так как здесь очень мало места, ее так же, как и на Mazda 6, я предыдущий ролик снимал, подтягивал без снятия. Точно так же надо открутить вот эти два болта, отвести рулевую рейку вперед, ближе к двигателю. Потом подлезть со стороны колеса вот здесь вот. Вот здесь подлезть. Зубилом расконтрагаить. Сделать приспособление с болта и гайки, как я делал. Тоже посмотрите видео или прикреплю ссылку. Подтянуть и обратно затянуть тоже можно без снятия, это все легко сделать. Снизу не получится, потому что здесь я уже объяснял, здесь стоит одна поперечина и вторая. То есть этой части даже не видно будет снизу. То есть все делаться будет только со стороны колеса. Снимается колесо, отводится рулевая рейка, откручивается рейка. Ну, рейку снизу открутить можно. Откручивается, чем-то отводите ее сюда, чтобы был доступ. Подлезли и подтягиваете, никаких проблем. Принцип тот же самый, просто крепится на Mazda, она 6, Mazda, она так лежа крепится. А здесь вот так вот. Ну, в принципе, суть не меняет. Все то же самое. Ну и теперь буду мучаться снимать, вот срезать болт. Как сниму, покажу сейчас. Ну вот, собственно, все. На полу подрамник. Зацепилась. Зацепился этот АБС датчик. Вот так вот. Рулевой карданчик открутил там с салона,
сразу, потому что здесь неудобно было подлазить, впадло было. Залез в салон, открутил, все вылезло сюда. Вот так оно все выглядит. Как крепится стабилизатор. Вот они, вот эти болты. Один, второй. А так их откручивать надо. Ну, то есть по-другому никак, только опускать надо его. Это не отсюда. В общем, все. Сейчас откручу рейку 4 болта. И все. Здесь все снято. Кстати, кому нужны запчасти по Mazda 626, все поколения 626, ссылочку оставлю на Instagram в описании, пишите в директ. Кому что надо, спрашивайте. Все, всем удачи, всем пока.